В эфире программа «Новости». Расскажу о самых заметных событиях этого дня. С вами Марфирина Алексеева. Здравствуйте. 77 участников СВО обеспечили питьевой водой. В Вилюйском районе идет массовая кампания по заготовке и перевозке льда. О поддержке. В Уснере школьникам негде учиться. Здание школы признано аварийным. Подробнее о ситуации. В республике первые 11 земских работников культуры приступили к работе в удаленных районах Якутии. О проекте. Строительство Ленского моста активно продолжается в Якутии. Проект, имеющий стратегическое значение для республики и всего Дальнего Востока, включен в долгосрочный план развития якутской агломерации и национальный проект «Инфраструктура для жизни». За год с начала работ достигнут значительный прогресс. Полностью возведена первая опора моста, начато строительство второй. На объекте трудится 200 специалистов и задействовано 50 единиц техники. Уже пробурено и залито более 110 свай, а также развернута необходимая производственная инфраструктура, включая бетонные заводы. Для ускорения работ рассматривается привлечение дополнительных средств, включая казначейские инфраструктурные кредиты. Паромная переправа Якутск-Нижний Бестях продолжает свою работу. Сейчас перевозками по данному маршруту занимаются 3 баржи ледового класса. В связи с ухудшением ледовой обстановки их деятельность прекратится. 31 октября будут завершены последние рейсы. Взамен на следующей неделе планируется открыть паромную переправу на участке Жатай-Тихтюр в сопровождении ледокола. Кроме того, для перевозок по реке задействованы 25 судов на воздушной подушке и 10 аэроботов, в связи с чем временно повысилась стоимость перевозок. Ожидается, что высокие цены продлятся недолго. Повышение тарифов на пассажирские перевозки на судах на воздушной подушке, оно временное. Как вы помните, и в прошлом году с 22 октября по 1 ноября привлекались аэроботы, и, соответственно, тариф повышался. И здесь мы тоже, соответственно, это временное явление до установления прочного ледостава. Когда уже аэроботы привлекаться не будут, соответственно, тоже ожидаем, что в начале ноября тарифы снизятся. В этот период, когда отцы и сыновья исполняют свой воинский долг, защищая Родину в зоне СВО, важно помогать их семьям, оказать поддержку, которая дает веру и силу бойцам, тем самым приближая День Победы. Так, в Вилюйском районе идет массовая кампания по заготовке и перевозке льда для семей военнослужащих. Сотрудники администрации района, различных учреждений и организаций собрались вместе, чтобы оказать помощь тем, кто в ней нуждается. Благодаря усилиям участников субботника несколько кубов льда были доставлены в каждый дом, тем самым обеспечив питьевой водой более 70 семей участников СВО. Работники администрации района оказывают помощь семьям СВО. В городе Вилюйске были распределены по организациям семьи участников СВО и развозим по адресам. Это уже не первый год. Тем самым мы оказываем помощь и поддержку ребятам, которые находятся на передовой. В Уснерской средней школе имени Героя России Игоря Хоменко прошло родительское собрание, где основным обсуждаемым вопросом был вопрос аварийности здания школы. Родители обеспокоены. На сегодняшний день мы получили официальное заключение по итогам проведенных изысканий, обследования свай здания, по которым здание было признано аварийным. Сегодня уже, то есть, сам факт подтвержденный. И, соответственно, то есть, уже здание требует дальнейшего, ну, как скажем, внимания в виде или проведения работ по восстановлению свай, ну или, соответственно, строительства нового здания. Здание средней школы на 460 мест введено в строй в 1974 году. Теперь уже сложно сказать, на каком этапе допущены ошибки, но спустя всего 50 лет свайное поле здания признано аварийным. Администрация района и управление образования, обсудив все возможные варианты, предложили после осенних каникул в здании одного из детских садов выделить площади для занятий начальному звену школы. Это 90 учеников. Учащиеся среднего и старшего звена будут учиться в здании гимназии во вторую смену. Я так думаю, не вся школа в аварийном состоянии. Какая-то часть крыла, допустим, целая. Вот.
какая-то часть не целая. Это они взяли просто в общем, сказали, что вся школа закрывается. Можно же какую-то школу, можно ее подремонтировать. Сейчас у нас столько материалов, столько технологий. Можно все, что угодно сделать. Главное было бы желание. А так просто разрушить это в один момент все можно. Родители, понимая, что для восстановления старого или строительства нового здания школы требуется время и немалые средства, высказались против заморозки здания, внесли свое предложение. Что будет с отоплением, с электричеством, с канализацией? Да, будет все резать. Но вы представляете, что после этого запустить просто так здание не получится? Все это, скажем, канализация под полом, все вы не сольете, где-то обязательно что-то размерзнется. Это надо будет все восстанавливать. То есть даже если мы примем решение о том, что, скажем, на следующий год мы отремонтируем сваи, да, то систему отопления и канализацию придется полностью пересматривать. Давайте объявлять локальный ЧС поселкового уровня, и пусть решает. Высвобождаются в случае ЧС же финансовые средства. Пусть поселок объявляет ЧС, мы остаемся без школы. И гимназия такая же абсолютно. Она в разы хуже, чем это здание. Мы рассмотрим ваше предложение и передадим ваши слова главе Александру Савельевичу. Как нам сказали, администрация рассматривает оба варианта – спасение старого и строительство нового здания школы. Решение будет принято на уровне республики. Светлана Поцелуева, Андрей Неустроев, Уснера. В Чурапчинском улусе в Деринской агрошколе в рамках федерального проекта «Кадры агропромышленного комплекса» открылись новые направления по эффективному животноводству и современным кормам и биотехнологии в пищевом производстве. Деринская агрошкола является одной из первых в республике школ по агрономическому направлению обучения. В школе сегодня учатся 200 детей. В новых агротехнических классах установили современное оборудование. В дальнейшем школа планирует производство йогуртов и сыров. Я хочу сказать, что есть будущее у села Дерень, потому что дети, которые уже обучаются, сами производят продукцию. Сегодня мы видим очень много продукции, которые они сегодня уже произвели, да, фактически. Они готовы уже к реализации продукции своей. Мы, как Министерство сельского хозяйства и продовольственной политики, готовы их поддержать и финансово, и морально в части производства продукции, которые они сегодня здесь производят. С сентября текущего года в республике первые 11 земских работников культуры приступили к работе в районах Якутии. Программа «Земский работник культуры» запущена в России с 1 января текущего года по поручению президента страны. Основная цель – устранение дефицита педагогических кадров в детских школах искусств отдаленных населенных пунктов. Сформирован состав педагогов по фортепиано, хореографии и музыке, которые работают в 11 районах, в том числе в 5 арктических. Участникам предусмотрена единовременная выплата в размере 2 миллионов рублей. Обязательное условие – отработать не менее 5 лет в выбранном месте работы. Сегодня все участники получили субсидию. Благотворительный десант «Мир глазами моего ребенка» прошел в Верхневилюйске, организованный Фондом поддержки детей с инвалидностью и детей с ОВЗ. Представители фонда посетили Центр содействия семейному воспитанию, где провели встречи с детьми и сотрудниками, рассказав о возможностях поддержки. Кроме того, были организованы специальные сессии для педагогов, работающих в инклюзивных классах. Для родителей был проведен семинар. Это учителя-дефектологи, нейропсихологи и врачи-ортопеды, травматологи. Основная цель – благотворительный всестороннее развитие и поддержка детей с особыми потребностями. Наша вот эта миссия благотворительные десанты вообще организуется за счет поддержки Министерства труда и социального развития Республики Саха-Якутия. Лично Еленой Александровной Волковой поддерживается. Да, мы ездим в разные улусы, в отдаленные, и вот помогаем семьям и педагогам. Главная цель – методическая помощь для педагогов, которые работают с детьми с инвалидностью и с ограниченными возможностями здоровья, а также поддержка родителей. Учащиеся горного улуса полезно проводят осенние каникулы. Состоялся фестиваль среди детских общественных организаций школ улуса. Это масштабное мероприятие проведено с целью демонстрации детьми своих способностей и талантов, ознакомления с активной жизнью, доказательства их сплоченности. Дети осветили деятельность своих объединений, встретились с главой улуса, приняли участие в квест-играх по отрядам.
Я считаю, что это очень хорошее мероприятие для активных, молодых, креативных детей нашего улуса. Мне кажется, такие мероприятия развивают очень много хороших качеств, которые пригодятся в будущем. Да, это хороший опыт и хорошие воспоминания, новые ребята, новые знакомства, дружба, может быть. Мне это очень нравится. А в Намском улусе прошла выставка работ девятиклассника Анатолия Игнатьева, который с детства увлекается сборкой пазлов. Для его многодетной семьи, где 6 детей, это хобби стало настоящей семейной традицией. Более того, по их инициативе уже 8 лет в селе Намцы проводятся фестивали по сборке пазлов для дошкольников и учащихся начальных классов. Сам Анатолий еще в 7 лет занял призовые места на соревнованиях по скоростной сборке в Новосибирске. Сейчас он пишет доклад на эту тему, является лауреатом на всероссийских конференциях. Анатолий собрал более 100 пазлов. Мне понравилось все, а больше всего мне понравились эти гербы. И я узнала, как выглядят эти гербы в нашем улусе. Мне захотелось собирать такие же пазлы. В спорткомплексе «Дружба» состоялся открытый турнир по настольному теннису на призы отделения МВД России по Амгинскому району и Совета ветеранов. Турнир собрал более 40 теннисистов разных возрастов. Ежегодно отделение организует и проводит мероприятия, приуроченные к празднованию Дня сотрудника органов внутренних дел. Если раньше они носили преимущественно культурный характер, то с прошлого года турнир провел по настольному теннису среди действующих сотрудников и ветеранов МВД. В соревнованиях приняли участие юные начинающие теннисисты и опытные спортсмены, победители и призеры соревнований различных уровней. Ежегодно наше отделение организует и проводит мероприятия, приуроченные к празднованию Дня сотрудника органов внутренних дел. С этого года мы решили организовать и провести это мероприятие среди населения. Это мероприятие у нас проводится с целью патриотического воспитания молодежи, привлечения молодых людей на службу в органах внутренних дел, ну и популяризация здорового образа жизни. Это были все новости к этому часу. До встречи в дальнейших выпусках.